Ну, шашлыки все умеют готовить, все знают, уже об этом столько наговорено, но немногие знают, что после шашлыков очень вкусно и очень полезно принять на грудь, что бы вы думали, мариновый, маринованный ананасик. То есть мы вот на этой сеточке, после того, как запечем шашлычки, сделаем маринованные ананасики. Прелесть их заключается в том, что после такой тяжелой пищи это они легкие, сверху слегка поджаристы, а внутри остается сок. И этот сок он способствует усвоению и пищеварению. Всегда рекомендую вам это делать.